Его невозможно назвать. Это что-то вот такое вот, какой-то непонятный, может, низкочастотный скрип. Опять же, непонятно, не совсем понятного происхождения. Нету. Что за значок? Высокочастотный скрежет. Что-то типа скрипа. Здравствуйте, с вами я, Uzo Motors, Илья Николов. Сегодня у нас в ремонте автомобиль Hyundai Santa Fe. И обратился ко мне человек с проблемой не совсем обычной. Появляется вибрация при торможении. Причем при торможении вибрация отдает не в педаль, как было бы от кривых дисков, а вибрация появляется некая продольная. Сейчас покатаемся, попробуем посмотреть и попытаемся выяснить причину этой вибрации. Ну вот сейчас пробуем, разгоняемся и тормозим. Пока ничего нет. Сейчас попробуем выбрать место по суше и попробовать тормозить там. О, на этот раз скрипнуло. Сейчас не знаю, передает ли камера этот звук, такой некий скрежет при торможении. Но вот я его ощущаю, по крайней мере, при торможении конкретно. Вот. Сейчас мы поднимем машину на подъемнике и постараемся установить причину. Но в первую очередь, наверное, стоит посмотреть тормозные механизмы в силу того, что звук присутствует при торможении. Однако это может быть не связано с тормозами, как, например, какой-нибудь люфт в подвеске может вызвать продольное перемещение колеса и это приводить к такой некой вибрации, что ли. Вообще мне очень трудно назвать этот звук скрипом, скрежетом, вибрацией. Что-то, это все что-то общее. Именно конкретным скрипом его невозможно назвать. Это что-то вот такое вот между скрипом, вибрацией и скрежетом. В общем, прежде всего стоит замерить тормозные диски, их толщину и, соответственно, кривизну. По задним тормозам обнаружилось неравномерный износ наружной и внутренней колодок. В данном случае почему это происходит? Дело в том, что вот наружнее у нас вот она поверхность контакта и поверхность контакта с диском. Она полная по всей площади колодки. Так выглядит колодка здорового человека. А вот так выглядит колодка курильщика. Вот здесь, видите, выжжена бороздка. Снаружи выжжена тоже бороздка. И пятно контакта практически на диске в 2 раза меньше. Это совершенно не зависит от пробега. Это больше зависит от времени. Если машина долго простояла, долго не эксплуатировалась, она покрывается ржавчиной, вы трогаетесь, спадает с нее окалина рыхлая, попадает под колодку и, соответственно, выедает в колодке какой-то кусок. То, что выело, не контактирует с поверхностью диска, и начинается взаимный разлад работы диска с колодкой, что приводит в конце концов к такому результату. Это одна из возможных причин скрипа тормозов, которые, собственно, не отражаются на руле. Но сейчас мы еще посмотрим состояние передних колодок и тормозов. Первое, что нам необходимо, несмотря на то, что нет отдачи в педаль, первое, что нам необходимо, это измерить кривизну диска. Из-за перегрева при интенсивном торможении, при попадании в лужу, часто бывает такое, что из-за температурного перепада диски изгибаются, теряют свою форму. Но это обычно характеризуется отдачей в педаль, чего у нас нет. Но, тем не менее, при помощи индикатора все-таки надо проверить плоскость, вот эту плоскость на малейшие сдвиги. Чтобы уловить эту восьмерку, нам необходима индикаторная стойка и сам стрелочный индикатор непосредственно.
Мы ставим измерительную головку на плоскость диска, проворачиваем диск и видим, что он кривой. Обратите внимание на стрелочку. Биение у нас порядка 9 соток. Очень часто бывает в диагностике, что присутствующая неисправность не позволяет увидеть прочую неисправность, располагающуюся за ней. Она размывает картину. И когда вам механик советует, давайте сначала устраним вот то, что видимо, то, что конкретно видно, а потом будем смотреть, не надо понимать это как развод. Просто действительно очень частое явление, когда за первичной неисправностью кроется вторичная неисправность с такими же симптомами, которую невозможно увидеть, пока ты не устранишь первую неисправность. В данном случае первую неисправность мы нашли. Это биение передних дисков, это жуткое состояние задних дисков, и приговариваем этот автомобиль к замене или проточке тормозных дисков по кругу. В дальнейшем, после этих работ, которые неотлагательно, именно действительно требуются, будем еще раз смотреть на наличие скрипа и, соответственно, принимать меры по его устранению. С вами был Илья Николов. Всех благ, подписывайтесь, комментируйте. До свидания.